смотрю на ладони, на них ни кровинки, ни грязи. Я так долго учился смывать этот въедливый след. Мой заломанный наг замирает в предчувствии связи, но система упрямо выносит свой темный билет. Дан Валку. Я вольный охотник, и ремей говорят, вы беретесь за то, от чего отказываются другие. Ближе к сути у меня нет времени на пустые разговоры. Моя племянница Лиара пропала из трактира 4 дня назад. Я думал, сегодня сумею не трогать бумаг, закрыть этот дом, этот стол, этот проклятый свет. В висках отдавалось, и пальцы сжимались в кулак, а тело твердило, что прежнего выхода нет. Я слишком устал разбирать человеческий страх, и слишком давно называю усталость умом. На дне пузырька оставался прозрачный обман, который давал мне дышать и не падать лицом. Я мог бы сказать, что мне больше чужое не жаль, что я не законник, не княжий тяжелый приказ. Но всякая ложь начинается с мелких деталей, а совесть стучит не в груди, а упрямо в глазах. Я сросся с привычной, циничной и выжженной ролью и прячу живое под хриплой усмешкой и болью. Для многих закон — это подпись, печать и приказ. Для нас это право войти, где захлопнуты двери. Власть начинается там, где никто, кроме нас, не хочет услышать того, кому больше не верят. Не должность хранит человека от гнили и тьмы, а то, что он станет, шагнув из глухой тишины. Законник. Заявление приняли, но, чувствую, не ищут они ее и не будут. Говорил осторожно, сжимая картуз, и голос его выдавал не упрямство, а боль. Я слушал вполуха, примерив сомнения груз, готовый сыграть свою самую черствую роль. Девчонка без рода, без денег, без сильной руки. Таких очень быстро умеют списать в пустоту. Сказали, ушла и закрыли поспешно замки, сославшись на нрав, на любовника и суету. Но если бы правда была так спокойна, как гладь, ее бы не прятали в этих удобных словах. Я знаю, как может система концы обрубать, и как по ступеням спускается липкий глухой полумрак. Я мог бы остаться в тепле, где не пахнет бедой, но встал, несогласный с такой равнодушной судьбой. Самая страшная ложь не кричит в темноте. Она аккуратно вписалась в отчеты о краже. Забыть
Скрытая жертва исчезла в слепой суете и стала невидимой строчкой для купленной стражи. Я слишком давно научился не верить словам, когда по гниющим отчетам я следую сам. Я когда-то держал эту жесткую страшную сеть, высший маг, некромант, что умел в самую бездну смотреть. Для меня этот свод был не просто чернильной печатью, а мерилом для тех, кто закрылся чужим оправданием. Мертвый скажет мне правду, оставшись лежать на полу, а живой будет газ, пряча липкую совесть в углу. Я читал этот мир, как читают открытую рану. Я закон защищал, не давая поблажки обману. Но я выгорел там, где другие искали чины, где ломались хребты у невидимой черной стены. Я был тот, кто карал, кто насквозь видел каждую суть, до того, как меня самого попытались согнуть. Мой порядок исчез, разорвавшись на тысячи крох, и остался лишь тьмы торжествующий, мстительный вдох. Тебе больно на свалку. Это хорошо. Значит, тело еще помнит, как реагировать. Держите его крепче. Мы еще не закончили с узлами. Воспоминания бьют, как под ребра вонзенный стилет. Подвалы, ремни, мерцающий технический свет, где тело мое превратилось в скулящий объект, где мой палач составлял свой холодный, безумный конспект. Они вырывали мой дар, превращая источник в золу, а я, задыхаясь, скулил на холодном и липком полу. Моя антимагия — это не дар, это просто глухой монолит, иммунный ответ организма, в котором источник зашит. Я заперт внутри, моя магия — это открытая рана во мне. Я просто закрыл ее наглухо в этой немой тишине. Отторжение чар — это страх моей плоти пред новым ножом, и память о тех, кто ломал меня вместе забытом, глухом. И каждый мой вдох отдавался тупой пустотой, когда я остался один пред слепой темнотой. Он жив? Жив. Лекарей! Ведьм! Всех, и кто посмеет сказать, что поздно, ответит мне лично. Я откидываюсь в кресле, скрывая фантомную боль. Моя магия заперта наглухо в клетке из травм. После пыток и плена остался лишь жесткий контроль, чтобы я не сорвался к скулящим, безумным словам. Я вырвался, помню, не бой, а горячий металл, разбитые склянки, стекло, захлебнувшее пламя. Потом был портал, был дворец, был княжеский зал, и голос Атамаса страшнее любого заклятия. Атамас не отвел от разбитого монстра глаза. Он поднял всех лекарей, требуя смерти отказ. Мое тело не брали ни чары, ни свет, ни слеза, но он выбил у ведьм этот темный спасительный шанс. Зелье глушит ту боль,
что ломает мне кости внутри. Я сказал: мое время ушло, ты его не бери. Возьмешься снова за руководство законниками? Нет, Атамас свое я отвоевал еще один день в этом кресле. Может стать для меня последним, психика не выдержит. От статуса советника тебе не отвертеться. Атамас не умеет жалеть напоказ и вслух. В его милосердии чаще железо и воля. Он может рявкнуть так, что камень пойдет на испуг, но своих не бросает ни в грязи, ни в страхе, ни в боли. Он видел, что прежняя служба добьет меня в прах, что кресло законника станет последней ловушкой. Я мог бы сорваться, не выдержать, перейти грань, и сам этой мысли боялся сильнее удушья. Он снял с меня должность, но рядом оставил стоять, дал агентство и перстень, сказав: а теперь выбирай. Сделал личным советником, втягивал в ближнюю суть, не давая в спасительной мертвой тиши утонуть. Он держал меня рядом доверием, а не тоской, заставляя дышать, когда я припирался с судьбой. Князь меня отпустил с той высокой страшной скамьи, но не дал мне исчезнуть, стерев все границы свои. Для мира он князь, гроза, власть и тяжелый престол. Для нас тот, кто у бездны своих удержал за плечо. Девочки, воздух не тронутый тленом, ловлю каждый запах, скользя по скрипучим ступеням. Постель застелили, но как-то не так, слишком сухо. В углу под комодом кусочек оторванной пыльной тесемы. Соседка бормочет в преддверии надвинутой тьмы. Она говорит про мужчину, что звал за собой, но голос старухи дрожит, выдавая испуг ледяной. Я вижу следы, здесь стояли в тяжелых ботинках, и ложь собираю по крохам своих молчаливых догадках. Никто не сбегал, это грубо поставленный фарс, чтоб местный законник в отчетах закрыл свой баланс. Ее увели, заглушив перед этим дурманом. Я чувствую след, и он пахнет грязным обманом. Память снова петляет тот день, когда выдан мандат. Атамас ждет ответа, скрестив свои пальцы в замок. Я читаю бумаги, скользя по изломанным строчкам. Здесь финансовый свод превратился в гнилой потолок. И отчеты трещат по своим разворованным точкам. Я ищу нестыковки среди ровных и правильных фраз, где корявая ложь выставляется всем на показ. Мертвые души всплывают в десятках рапортов, мелкий клерк исчезает, и вот не найти следов. Разбросано все по структурам, растянуто в несколько лет. Для стражи обычно здесь
ведь вовсе преступности нет. Но я вижу систему и вижу, как этот клубок начинает дрожать, уходя от облавы в песок. Они чувствуют этот нажим и срываются в бег, а значит, их предупреждает предавший нас человек. А Томас крутит перстень, в котором чернеет алмаз. Допустим, воровали всегда, говорит он, скрывая свой гнев. Но теневой мир словно знает о каждом из нас и прячет концы до начала проверок, успев. Я киваю в ответ, в этом кроется их главный страх. Им плевать на монеты, что тают в казенных руках. Они прячут масштаб, они прячут серьезную сеть, где невидимым тварям позволено нагло наглеть. Здесь крыса сидит слишком близко к границам стола. Она переводит потоки в другие слепые дела. И если мы будем ловить только мелких испуганных блох, то княжество скоро услышит предательство, тягостный вздох. Мне магия больше не служит, но ящера нюх не отнять. Я вытащу эту заразу, чтоб заново все разломать. Самые страшные вещи творятся не в логове зверя. Самые страшные вещи, где заперто страх и потеря, где кто-то в тиши кабинетов сказал «нет улик», и крик обреченных сорвался на шепот в тот миг. Там, где преступника прячет система бумаг, там, где законник лениво свой делает шаг. И если кого-то списали как лишнюю цифру в ряду, я молча встаю и по этому следу иду. Сал, минутку, мой князь. Сали ворвался, нарушив покой и запрет. Он обрушил свой гнев, словно Кхорс из темной луны. Молчаливая схватка, удары летели в висок. Разлетелись столы, в щепки треснул княжеский стул. Мы сошлись в рукопашной, как хищники, сбитые в блок. Ревность сильнее иногда, чем приказ или рана. Он бил за жену, за свой страх и за позднюю любовь. А я отвечал, потому что вскипала от ярости кровь. Мы выплескивали ярость, срывая парадный фасад, пока князь не прервал этот дикий звериный парад. Он смотрел на разбитые лица, на кровь и на пыль. Может, мне и тебя женить, чтобы выветрить гниль? Я выдохнул хрипло. В Жене я устал быть пустым, задыхаясь от боли, глотая отчаяния дым.
отстань, не умер еще. Я обещал вернуть тебя живым от Амасу, знаешь, Валку. Я тебя не понимаю. Не пытайся меня понять, я безумен. Так может сказать только абсолютно адекватный человек. Мы прошли от конфликта до права прикрыть внешний круг. Сали неприятель, он жесткий, проверенный друг. Он не станет жалеть, если я упаду в темноте, но он спину прикроет на самой глухой высоте. Он может зашить мою рану и бросить, идиот. И в этой суровости братство надежно живет. В нашем ближнем кругу нет соплей, нет красивых речей. Есть лишь право стоять на границе изломанных дней. И когда я вбываю в гниющую смрадную щель, я знаю, Сали прицельно возьмет свою цель. Наша дружба не нежная, дружба на крови стоит, и поэтому нас ни один из врагов не сломит. Но все ближе тот день, когда арка откроет проход. Моя нервная дрожь обжигает мне горло, как лед. Что я дам этой девочке, брошенной в мой оборот? Мою черствую душу и тьму, что в подвалах гниет. Я боюсь, что она содрогнется от шрамов моих, что отшатнется от холода в жестких руках. Я не знаю, как быть с этим браком одним на двоих, если сам себя вижу чудовищем в собственных снах. Пусть я скалю, скрывая волнение за маской стальной, но под ребрами бьется забытый, растерянный стук. Завтра вечером в замок приедет названной женой, та, что может спасти или вырваться с криком из рук. Я готовлю себя к равнодушию, к боли потери, и со страхом смотрю на свою приоткрытую дверь. Она сама ушла, Дан все видели. Нас вы не поняли, я не из стражи перстень, видите? Я могу вас просто убить здесь, сейчас. Трактирщик ломается сразу, увидев печать на руке. Мой голос звучит очень тихо на этом гнилом сквозняке. Я давлю методично, без крика, пуская в ход каменный вес, пока он скулит, выдавая, куда в этой схеме залез. Я вижу масштаб этой черной подпольной раскидистой грязи. Они зелье вливали в похлебку, в компот и в чаи, убивая в девчонках все мысли, надежды и связи, превращая живое в послушные куклы свои. Они делали кукол послушных, спокойных, немых, оставляя пустышки на месте людей.
памятники стали щитом, позабыв небеса. И во мне поднимается та же холодная злость, что в лаборатории мне перемалывала кость. Там разбирали меня, здесь на части ломают людей. Я вычищаю гнездо этих подлых червей. Я сейчас слегка занят, Валку. Нужна твоя помощь. Говори. Пропадают девушки, не маги. Хорс, встретишь нас с Салием. Подавители магии, желтый мигающий свет. Здесь нет героических песен и рыцарских подвигов нет. Здесь пахнет бедой, дешевыми зельями, кровью и болью. Мы молча заходим, занявшись привычною грязною ролью. Короткий приказ, арбалетный щелчок, зачищаем маршрут. Я вижу девчонок, что сбились в углу и спасения ждут. Стеклянные взгляды, зелья контроля течет по их венам. Я режу замки, не давая пощады стоящим гиенам. Лиара жива, но молчит, обхватив свои плечи руками. Я кутаю в плащ ее, грея укрытыми тканью кусками. Я сам был в подвале, я помню ремни и стальные столы. Поэтому здесь не оставлю я камня от этой золы. Мы вышим их сеть. Я иду по ступеням, качаясь от боли, но я возвращаю пропавших на свет, вырывая из неволи. Иди домой, Валку. Мы здесь справимся без тебя. Спасибо, Шиттерша. Возвращаю в свой замок, разорван рукав до плеча. На губе стынет кровь от случайного злого удара. И карета въезжает, и дождь начинает стучать. А внутри сидит та, что для многих считалась бы даром. Я сам открываю скрипящую мокрую дверь. Вижу взгляд изумрудный, без страха, без лживой бравады. Она смотрит в упор, я для нее ни чудовище, ни зверь. Ей от сломанных нагов не нужно ни лжи, ни награды. Она тянется робко, касается пальцами ран. В ее тихом доверии кроется суть исцеления. Этот искренний жест разрушает мой старый капкан. В моем каменном сердце рождается сердцебиение. Я прижал ее руку к щеке. Этот запах весны. Мы стоим у порога, где рушатся старые сны.
По слову князей, для нее это шанс просто выжить. Для меня этот свет, что забрезжил в глухом коридоре. Я не верил, что можно вот так эту нежность приблизить, что мое одиночество тонет в ее молчаливом укоре. Я без магии пуст, но она стала чистым истоком. Она лечит мне душу одним лишь касанием пальцев. Я вдыхаю ее, как пустыня вдыхает глоток, обретая свой дом, где зажегся живой огонек. Я думал, что пуст, что я выжил тогда совершенно напрасно, что быть неживым — это правильно, тихо и так безопасно. Но там, где систему ломает трусливая, жадная тля, я все равно встану, хоть стонет от боли под мною земля. Я больше не маг, но я помню, кем был и кем должен остаться. Пока я дышу, я не дам этой гнили по миру скитаться. И если еще я могу выводить из подвала живых, значит, не все во мне умерло в этих годах роковых. Серебристые нити судьбы замыкают узор. Я несу ее в дом, забывая про смерть и раскол.